Приветствую всех на своем канале. Сегодня у меня на ремонте опять Таврия. Итак, сейчас покажу фронт работ. Так, в общем, вот это Таврия. И здесь вот такая вот беда. То есть замок вот ходит и ляда вот так вот вся играет, болтается. Так. В общем, здесь мне нужно будет поменять вот эту вот направляющую. Я купил новую. А вот здесь вот, где крепление, вот здесь вот вырвано. То есть вот оно. Так, вот здесь вырвано и вот вырвано. То есть сейчас откручу этот замок и буду смотреть, что мне надо будет сделать. Итак, вот я открутил замок. Вот видно эти все трещины, которые здесь есть. То есть вот я зачистил, все подготовил. Сейчас где трещины все обварю хорошенечко. Итак, вот так вот я выварил это. Зачистил швы. Сейчас это подкрашу и буду все собирать. Так вот я покрасил серебристой краской. Другой у меня просто в баллончике нету. Ну, главное, чтобы не голый металл остался. И пока краска сохнет, открутил я нижнюю планку и буду менять сейчас вот эту вот направляющую. Итак, снимаю старую. Так, снимаю стопорное кольцо и вытягиваю. Так. Теперь смажу там внутри. Так, и ставлю новую. Пружинка. Так. Это тоже смажу. И стопорное кольцо ставлю на место. Все, порядок. Итак, эту планочку я закрепил, настроил ее, отрегулировал под замок. Замок вот тоже прикручен. Все отлично держится. Все настроено. Так, вот здесь вот дополнительно просверлил дырки и вкрутил вот такие вот резиновые ограничители. То есть и справа, и слева, потому что вот эта вот резинка порвана. И то есть ляда упирается и остается зазор. То есть и она гремит. А так я эти резинки поставил, теперь ляда в них упирается и все четко закрывается. То есть вот так вот. То есть вот ляда закрыта. Я за нее шатаю, ничего не стучит, все отлично держится, все хорошо. Итак, на этом все. Всем удачи, пока.